Шахтер. Конечно. Шахтер? Шахтер, да группа. нет. Группа А. Группа А, это здесь место... Один. Сразу на, да, сразу, сразу на первое место. С этой, этой группы Динамо Киев, когда идет группу Б и место Динамо Киева. Сразу. Ну, первое уже занято. Динамо Киев, у нас группа Б, место три Динамо Киев, группа Б, место три Так, следующая команда. Да, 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 да. да. Как положено. Команда УФК Карпаты. Тянем для них группу. Группа. Группа Б. Выбор большой. Выбор большой. Четвертое. Четвертое место. Это металлург Запорожье. Группа Б. Четвертое место. Э, с, третьего, с, третьей группы у нас тоже нет второго места. Поэтому пока опять пауза. Потом мы их отдельно проживем. И последняя команда.

пока нет, группа Б место 2. И у нас есть второе место группы 2. Это команда э, команда металлист, которая попадает в группу А для металлиста, для своего любимого. Одного из любимых. Металлист попадает в группу А, вместо 2. Теперь мы две команды, К и ВАЛЫ. РУФК и У нас есть два места, получается, да? В группе А и в группе Б. Правильно? Здесь группа А не да? А места уже как бы у них будет. Правильно? Все правильно. Помешали. И у нас два третьих места. Теперь. Кто куда попадет? РВУФК. Да, и... А мы не знаем, какая группа. Куда попадем вы? Какую хотите? Дерби. Группа Б. Группа Б. И там у нас осталось первое место, да? Там осталось первое место. Волынь, группа А и четвертое место.